район. Давай так же, так же. Это же как бы просто один большой, блядь, боец. Одинарный бой сейчас вообще как бы это быстрый, да? Но они, наверное, более все классические. Как попал? Не двигайся. Само? Жесточайший. У него нога, наверное, самая сильная. Первым даже ни разу не сбил, да? Я в обороне сижу, это минус, да? Да ёпта, почему не получается?